Мы сейчас едем в лесу. Нам очень интересно, что будет дальше. И это только начало нашего пути прекрасного. И нас всего 5 отважных. 4 девушки 4, и 1 да. парень. Да, поэтому мы вот так потихонечку едем. Жень, ты можешь показать дорогу? Потому что она странная, как минимум. Ну так нам сказали ехать. Поэтому мы движемся. Без навигатора, без связи. Друзья, как вы думаете, куда мы сейчас направляемся?